Ася снова пришел к грумеру Анастасии. Все, сегодня он будет прекрасен. Еще прекраснее. Да, вот так надо. Прошу обратить внимание, нужно чесать по шерсти, против шерсти, да, Касенька, так? Вот. Аж подскальзываемся, да? Какое блаженство на морде. Он сам поворачивается бочком, который ему надо. Хвостик чешем. Вот так. Вот так, это ж надо как приятно. Кто там говорил, что собаку нельзя чесать против шерсти? Очень даже надо. Да, Касенька? Очень, скажи, это очень полезно. Самое лучшее занятие. Подожди секундочку, Кася, подожди. Постой. Пожалуйста, Кася. Ну или посиди, да. Тоже ничего так. Кассандра, как вы себя ощущаете на этой процедуре? Замечательно. Лучше Великолепно. Продолжаем. Ладно, не будем вас смущать. Все, мы становимся еще совершеннее. Трахтелочка моя. Драндулетик. Умаялся ребенок. Вот так, умаялся. Прислушивается, что мама говорит. Сладенько так спит. Ну что же это за милота такая? Мой самый любимый трактор. Самый приятный храп.
Гавкает, наверное, на кого-то во сне. Смешно. Что ему снится? Чудик. Побежал, побежал куда-то. Бежит. Бежит, бежит. Ой, бежит. Куда ж так бежит? Ух ты. Бежит. Бежит ребенок. Набегается во сне. Ой, чудик. Все, набегался. Что-то подбирает, наверное. Как сладенько. Ладно, пусть спит. Занаблюдались уже за ним. Всем доброй ночи и сладких снов. Каспер. Вот как сладенько. Да? Ой-ой. Ой-ой, куда ты прибежал, наверное. Ты мой любимый. Хороший мальчик. Хороший. Вот так бывают же не все. Ух ты.